В нашем салоне долгожданная новинка — это каменный ламинат на композитной основе, называется он СВФ. Что это означает? Это неубиваемое напольное покрытие, которое подходит для частных домов, где есть теплые водяные полы. Данное напольное покрытие можно греть до 70 градусов. Очень неубиваемый защитный слой, то есть можно по нему проводить топором, ничего ему не будет. У нас тут есть 10 прекрасных цветов в прямой доске, и есть 10 прекрасных цветов в раскладке елочки.